Послушайте, а, а вот люди же Ну да, храпят толстые. да. Так Вот это храп, это вообще предтеча, это, можно сказать, прелюдия к сексу под названием апноэ во сне. Ну, апноэ – это остановка дыхания. То есть люди с избыточным весом, с избыточной жировой тканью имеют более жирное, извиняюсь, небо мягкое, которая это уже не просто тоненькая с хорошим мышечным тонусом такая складка слизистая, которая как это позволяет не давиться едой, и она не попадает у нас в носоглотку. Нет, она, к сожалению, становится не просто там какая-то тоненькая, не знаю, как сказать, э, не ну, просто эластичная, э, с как шлагбаум, который реально превратился в тряпочку. ну, это раз. Во-вторых, он становится большой, он закрывает потоки воздуха, и человек реально может задохнуться во сне. Вот я о чем. То, что он храпит и вокруг полдома не спит, это уже ж проблема тех, кто не спит, а у них все хорошо. Но, как правило, они ну, и дают остановки дыхания во сне. И это уже совершенно медицинская проблема, и это уже не смешно. Поэтому типично их направляют, ну вот в нашем понятии медицинском есть такое термин паллиатив, когда ты кардинально не можешь повлиять на проблему, но симптоматику можешь радикально уменьшить. Ну, например, предлагается хирургия, либо различные заглушки, которые вставляются в рот, чуть ли не в нос, или идет криообработка и некроз этого неба, либо как-то его там пытаются стимулировать и так далее. Ну, понятно, на сегодняшний момент мы понимаем, что, товарищи, ну, понятно, что если ты скажешь, давай мы снизим тебе вес, надо убрать твои лишние 50 килограмм из твоих 140, хотя бы 50 убери, и уже все будет намного лучше. Он скажет, да нет, давайте я лучше что-нибудь отрежу, моя жена будет более довольна, я за 3 дня уже все заживет, и я не буду храпеть. А вот это вот мучиться себя там полгода истязать, хотя на сегодняшний момент, опять же, все легко и просто на саксенде. Назначаете ли вы ее мужчинам? Любите ли вы саксенду, как люблю ее я? Расскажите мне, пожалуйста, может, я ее тоже полюблю? Давайте посвятим несколько своих дальнейших эфиров, когда мы разберемся с андрогенами, посвятим метаболическим проявлениям тех или иных, например, метаболический синдром и бесплодия у мужчин и женщин, метаболический синдром и сценарий старения, метаболический синдром и так, и решения, ну и так далее. То есть это тема вашей докторская, и думаю, что будет и моей. Во всяком случае, в этом направлении мы двигаемся. Кстати, я просто хочу сказать, что я вас спросила про храп, а скажу, что вот ко мне мужчины ж не приходят с этой жалобой, понимаете? Вот У так. них все хорошо. Если они храпят, то они ничего не слышат. А если жена храпит, то она может быть отправлена в другую комнату. Ну, как правило, вот жалобу о себе никто вслух не говорит. Это если бы пара пришла и сказала, вот у нас есть проблема, спать вместе нельзя, например. Ну, такого, это единичные ситуации, поэтому, конечно, знак мой вопрос.